Здорово, народ, всем привет, благодарю всех за внимание, спасибо, что вы смотрите, следите за моими поездками. Я стою у реки, рядышком поселение, называется река, я тут переночевал уже не первый раз, где-то в позапрошлом году или в прошлом, там я уже не помню, можно и сплавать, и простернуться, и на полянке хорошо поставить палатку. И я уже успел и простернуться, и помыться, и даже сплавать, вода леденющая, но я все-таки сделал это. Еду я в этот раз до Черногории, но главная моя цель все-таки доехать в этот раз до пирамид возле города Высоко в Боснии и Герцеговине. Посмотреть на эти пирамиды хотя бы так издалека. Сегодня уже получается третий день моей поездки. Первый день я ехал из Германии в Австрию, очень сильно шел дождь всю дорогу. Я даже на день позже выехал из дома, потому что лил дождь как из ведра, и по программке показалось, что еще 2 недели это точно будут дожди. Вот, и я один день подождал, думал, хоть чуть-чуть, чтобы перестало, и мне как раз повезло, я когда выехал, там пару часов не было дождя, но потом снова начался, и вот. Переночевал я тоже на знакомом месте, рядом со знакомым местом, там под Зальцбургом есть ущелье, и вот там я переночевал на парковке у ущелья. В прошлый раз я пошел, погулял по ущелью, в этот раз опять же был дождь, и было не до ущелья, вот. В этот раз я особо не снимал, занимает много времени, и я решил снимать только очень интересное что-то. Подумал, мало кому интересно смотреть, как я там рассекаю по асфальту, да, вот, поэтому не буду растягивать видео, и буду, если попадется что-то очень интересное, я успею заснять, буду снимать, а так. Да, у меня проблема с задним тормозом. Точнее сказать, у меня его нету. Я вчера, короче, еду и слышу, что-то шуршит так, шух-шух-шух-шух-шух сзади. Остановился, посмотрел, и оказалось, что у меня одна колодка заднего тормоза полностью стерта в ноль. Я не знаю, как это случилось, я менял тормоза где-то 3000 километров назад. Я не знаю, или некачественные тормоза, или у меня там суппорт нужно настроить, может там что-то заело, кое-как. В любом случае у меня теперь только передний тормоз, соответственно, я не гоню, торможу очень много мотором. Я в принципе торможу очень много мотором, но в этот раз еще больше. Вот. И поэтому немножко некомфортно ехать, да, потому что, в принципе, я люблю тормозить задним тормозом, особенно в поворотах. Вот. И поэтому тоже немножко настроение не очень, да, но и главное в начале, да, я еще только в начале Словении, да, мне еще предстоит Хорватия, Босния, Черногория и обратно. Поэтому посмотрим. Хорошо, что хотя бы передний тормоз у меня еще достаточно есть. Вот такие дела. В дорогу к новым приключениям. Сейчас посмотрим, ничего не забыли, ничего. Хорошее место. Посмотрим, что нам принесет день. Вот тут много народу. Там вчера вечером музыка играла. Я не знаю, там или у них чисто дискотека, или настоящий концерт был. Вот тоже товарищ из Голландии. Он забыл зажигание. Скорее всего, у него сядет аккумулятор. Я не знаю, выключить зажигание или сказать ему. Я, наверное, выключу зажигание, чтобы у него не сел аккумулятор. Он оставил ключ. Хотя вот так, оп. И зажигание выключил, а то придет, а аккумулятор севший. Я не знаю, где он тут, я бы ему сказал, но не знаю, может быть, наберу воды. Походу как родниковая. Посмотрим. Жалко, никому нету, чтобы спросить. Ну все,
набрал воду тут, постучался, вышла бабулька, я ее все-таки спросил, питьевая вода или нет, она сказала да, но я так и думал, потому что, вот что мне нравится, вот мы сейчас в Словении, поедем в Хорватию, там тоже будет, не знаю, в Черногории или нет, будет очень много родников, да, по крайней мере там, где я езжу, можно свежую родниковую воду набирать, очень нравится. Окей, дальше в путь, погнали. Вспоминаю Францию, и это небо и земля. В Франции такое, может быть, 5% у меня было, если вообще. А так скукота полная, это я по Северной Франции ездил. А тут 90% такие в тенечке, поворотики, разворотики. Да, я решил со своим тормозом, вернее, без своего тормоза заднего, меньше ездить по жестким таким бездорожьям, там с песком и горы. Посмотрим, как у меня получится, потому что маршрут я прокладывал именно так. Потому что особенно на песке, если у меня только передний тормоз, то буду класть мотоцикл только так. Плюс у меня дорожная резина. Не знаю, кому-то домой приедем. Но навигация показывает пока так. Так, прямо. Так. Направо. Чувак, наверное, удивился, что я тут делаю. Но я сам не знаю, что я тут делаю. Так. В натуре приехал кому-то домой, да, или что? Да. Странно. Сейчас уеду отсюда и посмотрю. Или сейчас посмотрю, куда меня дорога хотела завести. Может быть, карты не актуальны. Сейчас посмотрим. Что у нас тут? А, да, вот сейчас надо в гору ехать. Окей, получается. Туда. Туда. И направо, и налево. Окей, посмотрим. Получается, за вот этим большим домом, который построен. Сейчас как-то развернуться, спущусь вниз, развернусь и снова. Так. Тут сейчас хоп. Блин, без заднего тормоза трудно. Вот, короче. Получается, сюда. Ага, понятно. Как раз то, что я хотел избежать. Ну ладно, я уже проложил, будем потихоньку смотреть. Ой-ой-ой-ой, жестко. Куда я поехал? Так. Давай, Пашка, мы сделаем это. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Нормально. Потихоньку. О! Не как эндуристы, но потихоньку преодолеем и это. Может быть, через пару лет буду здесь ехать, уже асфальт поставят, проложат. Опа! Так. Ага. Вот оно как. Я просто мог по асфальту проехать, но я решил срезать по бездорожью. Все, чуваки, здорово. Так, правильно еду? Правильно. Все, отлично. Ой, блин, ну хорошо, это хорошо, что не так долго. Чуваки на БМВ-хах. Здорово, ребята. Круто. В следующий раз буду просто в Словению ехать. Не буду никуда, ни Боснию, ни Черногория. Словения, она полностью закрывает потребности мотоциклистов. Типа меня. Да и других разных. Тут и бездорожье, и асфальт, и... Словения, кажется. Голова. Короче, снова еду по песочку. Можно сказать, без тормозов. Потому что передним тормозить на таком песочке — это вероятность 90%, что можно улететь. Особенно в повороте. Да, и ровно, если с большой скоростью, если прямо ехать, то занесет переднее колесо в сторону. Вот, поэтому еду потихоньку. Вот тут песок вроде закончился, земля началась. Так, в принципе, для разнообразия было достаточно. Теперь можно выходить снова на асфальт, потому что уже 5 часов, а я еще не в Хорватии. Вот, посмотрим, успели я сегодня. Хотелось бы, потому что по графику я планировал 1 день на проезд страны, по крайней мере в ту сторону, чтобы успеть. 1 день я потерял дома, из-за дождя остался. И вот теперь начал немного снимать, а съемки они очень много занимают времени. Это камеру включить, выключить, поставить туда-сюда. И поэтому, наверное, буду сегодня ехать, пока точно в Хорватию не заеду. Даже если до ночи, чтобы соблюсти график. Очень некомфортно ехать по такому песку. Интересно, но некомфортно. Заднее колесо туда-сюда елозит. Переднее тоже. Поэтому я аккуратненько. В принципе, если бы быстрее ехать, то мотоцикл был бы стабильнее. Но проблема в том, что быстрее, это значит, нужно мочь в любой момент резко притормозить. А я не могу резко тормозить в любой момент. Блин, поэтому я еду так, легко, чтобы сильно не тормозить. Вот так прикольно тут, тенечек, не жарко, потому что на улице жара, уже солнышко стоит, и тут хорошо. Где-то половину проехал этого леса. Нахожусь возле холма горы Мелишье, Мелишье или как-то так. Вот.
И что хочу сказать, очень красиво, но, конечно, немножко хардкор для меня в этом случае. Еду так максимально 30 км в час, поэтому долго. Вот, и, наверное, как в Хорватию перееду, дам газу по асфальту, чтобы успеть. Надеюсь, не пробью колесо, потому что тут много камней. Там проезжал трактора, потом грейдер-то такой стоял. Тут собирают лес, да, рубят лес, пилят. Вот стояли эти машины. И, надеюсь, не наеду ни на какой там гвоздь или шуруп, потому что тут сложно увидеть что-то. О, кстати, тут, походу, памятник интересный. Сейчас поедем, посмотрим. Ой, что за памятник? Крыло от самолета похоже. Интересно, какая, наверное, или их типа гражданская. А ну, я сюда заеду, попробую. Опа, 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 опа. О. Сейчас, может быть... О, только что задел картером, надеюсь, не пробил. Сейчас посмотрим, блин, если пробью, было бы, конечно, жестко. Если тут масло потечет еще. Так, а ну-ка. Вот, короче, крыло. Смотрим. Короче, не знаю, что он тут делал. Походу умер, раз памятник. И вот такое вот крыло. Ну, посмотрим, что сзади. Не знаю, настоящее крыло. Все, короче, выехал из леса. Ландшафт сменился. Дорога осталась. Но тут хоть пока по прямой можно немного быстрее ехать. Без поворотов. А то, где повороты, там немножко трудно. Уа! Немножко трудно в поворотах быстро ехать мне. Вот разбитые дома. Интересно, они как бы просто заброшены или во время войны? Вот там как будто вокруг дерева, как будто не то что бункера, как будто чтобы, ну, башни типа, чтобы стрелять из нее, контролировать эту дорогу, по которой мы сейчас едем. Вот, там вроде нету от выстрела. Ну-ка, поедем, посмотрим. Надеюсь, тут нету мин. Вот, травка тут как будто пострижена, да? Как будто пострижена, как будто специально. А, смотрите, цветочки тут что-то частное, наверное. Да? А ну-ка. Там скамеечки. Блин, я себя бы знал, вот тут прикольно. Тут прикольно палатку, наверное, поставить. Тут прикольно, наверное, палатку поставить, да, и от ветра защищено. Так, 18 часов. В принципе можно. Но я, блин, я еще в Словении. Фак. Я хочу уехать дальше, чтобы в Хорватию проехать. Короче, я поеду дальше, если что, вернусь. Ладненько, поеду дальше. Жалко, конечно, очень красивое место, но хотя бы еще, блин, часа 2-2,5 проехать. Так что, вперед. Красиво. Вон там розы растут, дикий кустик. О! Я сейчас посмотрю. Красивое местечко я себе наметил. К сожалению, там чувак с машиной стоит.
Но мы сейчас на секундочку его посмотрим. Сейчас я развернусь тут. Сейчас хотя бы мимо так проедем. О, зашибись. Вот сейчас я... А, чувак уже уезжает, да? Он уезжает? Короче, мы меняемся. Спасибо, чувак. Вот, короче. Смотрите, это охерительно. Я не знаю, на камеру видно или нет. Вот тут типа скамеечки, все, можно отдохнуть. Я, может, я не знаю. Может, мне тут переночевать? Но хотя, блин, еще 2 часа можно ехать. Сейчас я сфотку сделаю и поеду дальше. Спугнул чувака. Ради этого я сюда заехал. Не знаю, насколько видно. Очень круто. О, как я рад. Такая компенсация после Франции, где ни хера толком не было, только в самом конце, где я подъехал туда, к океану, да, там пару обрывчиков было. Я уже немного устал. Мне уже нужен асфальт, чтобы расслабиться. А то тут немножко напряжно ехать. Народ, короче, я в Рижеке. Рижека. Это значит, я в Хорватии. Фишка в том, что сейчас без 28 вечера. И по идее мне надо за город искать ночевку. Поэтому надо быстренько тут проехать. Я просто не стал менять маршрут. Еду по маршруту, который я сделал. Дома, когда делал маршрут, я не знал, во сколько я буду в Рижеке. Вот. И поэтому надо проехать Рижеку. И надеюсь, найду себе где-то место. Может, даже у моря. Вряд ли, но посмотрим. Вот, короче, ребята, спускаемся куда-то. Не знаю, к морю или будем проезжать мимо. Товарищи, тут половина, блин, ездит без номеров на мотоциклах. О, красота. Красота. И вон там самолет летит на горизонте. Не знаю, на камере, наверное, не видно. О, как красиво. Закат. Закат. Сейчас мы туда, наверное, поедем. Так, 20 часов. Закат в 9:30, кажется. 9:37. И вот я еще, не знаю, минут 45 покатаюсь в поиске возможности. Но тут проблема в том, что если дорога будет дальше так идти, как идет, тут мало возможностей. Потому что Хорватия, в принципе, она такая горная, каменная, очень мало таких, по крайней мере, тут, где я езжу, мало плоских таких поверхностей, полянок. Вот, и поэтому, да, очень много шелковицы видел, белые. Прикольно. В Германии я вообще не видел шелковицу, а тут очень много видел.
Поэтому заметил, да, потому что в Германии я не видел ни разу еще. Такие склоны, наверное, на камере не видно. Но тут, не знаю сколько, 20 градусов точно. Вот на первой передаче и разгоняется до 30 и даже больше. Зашибись. Все 30, градусов. Короче, в этот раз я протестирую свой передний тормоз на все 100%. Так я обычно торможу все время двумя, так регулирую, сколько мне надо. А так, сейчас передний тормоз, вот как раз, наверное, когда дома буду, придется оба заменять, потому что сотру передний тоже. Да, время 8:30. В принципе, уже надо смотреть место. Вот я смотрю, пока не нашел. Я тут как по бразильским фавелам гоняю. Такое ощущение. Узенькие улочки. Еду в гору. Дома маленькие, немного обшарпанные. Котяра здорова. Вот и... Вот можно сказать, я в фавеле. Так, куда нам налево? О, вода тут, прикольно. Да, это было Бир-Бир, надо запомнить, в Бир-Бире есть вода. Так, куда нам? Сюда. Вот я по фавеле, еду. Здорово, чувак. Чувак думает, что его? Он не знает, что мы между нами пятюню даем. Ну-ка, непонятно. Тут вроде заброшенный дом. Он весь закрыт, закован. И я думаю поставить тут мотоцикл за кустами и поставить палатку или здесь. Тут прямо у дороги, но тут мало кто будет. Палатку или здесь, или пройтись туда вниз, может, там где-то можно поставить палатку. Сейчас, наверное, развернусь, выйду на дорогу и заеду вот сюда. И поставлю мотоцикл и пойду смотреть. Может, тут можно поставить. А то уже на самом деле темнеет. У меня не столько времени, потому что в ночи тут очень трудно будет искать. Потому что не будет видно, где тут что. Если что, прямо тут вот поставлю. Но может быть, если спуститься чуть ниже на уровень, может, там будет более приятно. А тут просто вот Хорватия, в принципе, как я ее вижу, это вот везде такие камни, и везде горы. Или вниз, или вверх. Единственное, что вот так вот плоско, это дороги. Но на дороге не поставишь. Вот тут, да, вот полянка, все красиво, но оно склон. Все везде склон. И не поставишь палатку, потому что все время будешь съезжать. Так, что-то я там лай услышал, остановился, посмотрел. Так, ну все, вот тут как бы заброшенный дом. В принципе, вот тут такой. А вот, может быть, все-таки не буду я тут съезжать. Хотя не, все-таки склон есть. Это кажется чуть-чуть, но ночью будешь съезжать все равно. Блин. Не могли уже сделать более такое
Собаки там завывают. Вам, наверное, не слышно. Во! Вот тут, возможно, тоже не очень. Видите, да, все вот так на склоне. Короче, иду еще проеду, наверное. Возьму себе это на заметку. Если что, поставлю палатку там наверху, прямо у дороги. А так проеду еще минут 15-20. О! Супер. Кажется, я нашел. Сейчас машина проедет, чтобы сильно не светиться. Вот, смотрите. Там и лошадки пасутся. Сейчас посмотрим лошадок. Блин, машина стоит. Фак, они, наверное, тоже ищут место. Или это их владение. Ну, смотрите, во! Полянка, круто. Хорошо, что я там у дома не остался. Сейчас вот единственное, что с машиной непонятно, что она стоит. А так лошади, смотрите, как красиво. Маленький же ребенок там. А, они тоже смотрят, они остановились посмотреть. Значит, они мне не помеха. Сейчас тут надо найти красивое место. И я спасен, можно так сказать. Смотрите, красиво. Сейчас я тут где-то найду местечко. Может быть, туда, к деревьям поеду, чтобы немножко замаскироваться. Сейчас посмотрим. А так четко тут. То, что надо. Ха-ха, круто. Ну все, еще светло. Как бы уже солнце село, но еще небо светлое. Освещает. И вот я сейчас, блин, вот я проехал снова. Так, лошадки красивые. Так, сейчас, наверное, еще раз развернусь и поеду все-таки туда, где деревья, чтобы немного спрятаться. Или может туда, а ну-ка я посмотрю, что там. Потому что к лошадкам мне не обязательно, лучше наоборот, подальше от лошадок, чтобы если придет их пастух, ковбой, то бишь, чтобы он меня не усек. Он мне, конечно, ничего не сделает, вряд ли он мне что-то будет делать, но все же. Вот тут. Ой, блин, куда-то я заехал. О, ну, наверное, туда поеду. А ну-ка посмотрим. Вот сюда вот. Так, там машина идет. Я сейчас быстренько свет погашу, чтобы меня не увидели. А так. О, тут так пахнет. Вообще, Хорватия для меня это страна запахов, потому что тут в горах сразу чувствуется такой запах, таких, какой-то эфирный такой. Сильный, как будто эфирное масло какое-то. Все, короче. Я спасен. Посмотрим, как будет завтра утром. Сейчас буду быстро ставить палатку, пока еще светло относительно. Вот, потом пожую чего-то и спать. Вот. Фу, круто. Целый день сегодня ехал. Всего проехал там вот за эти, можно сказать, 3 дня. Проехал 890 километров, да? 890. Asfaltom do zvijezda, nek se čuje krik, sloboda je u